Фанки и Титан Начинаем Я бы стоял тут, но учили вас, ведь не обещали прийти сюда BZM заторможены на фишках года У вас борьба за приз, корона Мы ждали финал больше, чем полгода Так что, леди и джентльмены В левом углу финал В правом альбом Симирона вызвал, я принял. Ты уже молодчина с этими мечи победить сильнее, что только знай. В одну короткую базу, короли и пешки. Просто 50 на ты играл пешки, я начну, что же мне подос, он назвал на не хочешь. Я говорю, типа, надо было с мамой писал. Лично у лучше. Души себе победу, лучше повторную, но хуже без нравственности. Пятый шест позиции, Мерезон, не выше сорт, не тот, кто не русский. Скажу правду, просто не смысл, только ложь, если ты хочешь фату. Народу рэпа надо. Да будь поранить, побить и пить, а тебя по кусту хотят, чтобы уничтожь Когда же жить тебе быть, вечно без хопит и небо. Я вашу ВД фаворитом не был только что они говорили, это мне зрелище и палку хлеба. Будем мне на стране, будет веры, все лопата, но вам сказать, как надо. Где и нам с надеждой верли, потом на это время чушь меря. Вам найти на титана через адский я жив. Не обтекаши, но делаю взрыв. фанки продолжает. Не надо. Первый еще будет. Из Зверя, я чувствую призыв. Кто все суки, фанки, я были в рот все время. Сниму из драми клип. Я настучу тебе по рожи, а ты делаешь из этого бит. Чувак, перепил, не будет мир, это форфильм. Ты садешься, и наш выпуск выйдет через 4 года. Неудача и драма, но все же я использую сегодня кошлюх у тебя. Ты сейчас, когда хочешь батом, у тебя придет сюда мама. Воду было твой тамада, тебе хана, загребля, за Ты не беда, пик мой карна, мне не победы никого не надо. Тебе хочет, кто еще батла хочет. Я буду сочинять не я запущу тебя под когда ты сдохнешь, приподнесу я цену, свежий гной. Но смотри, мотив, простой боевой мой настрой Вот это я вынесу, буду жизнь, как собственно награда Каждая хуйня, как Порошенко, и все Запад и Украина, и их рада! <связать> Пусть он будет меня судить, шапку свойственно дискутируют реча БЗМ лидеры вернется снова, если финал посмотрит хотя бы три 3000 камеча. Если ты, ты даже не знаешь все сути русского слова интернет-басы вернутся снова, если пара будет не такого дерьмо, как мы, а такие рэперы, как Гарри, на же не мой, хотя бы суровый Рома. Я оказался что тут как-то отбиться нулевые, но больше, чем у вас, таланта. Я жизнь поминал, потерял свой объяснилось, но сердце их последнего билось. Я тебе счастье душил, посмотри в эти глаза и осознай всю судьбу, все носки души. Меня мир не разрушил, я знаю, что такое жизнь, я первым на защиту своим стану. Один поле волька когда напротив меня армия, жалкая стая. Но это финал, все мир думает ну, от всех, да и как? спалил а не сотка, нахуй, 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 нахуй. на грани тигорта, ты в тапочку не хочешь, ты на кишечной палочка. Ты думаешь, лопишь ночную, но ты один, а в голове же перед бабочкой. Ты уж прости за то, мои нахальные, на мои тонные на на манеры, но зачем я не стою, или дамы сердца, создавая статуэтки Венеры. Наш разговор — особая полемика, я тут как-то не пленника, оба мельника. Пришел сюда, дабы принести поклон, величайший гандон. Ты перечил, сделал в форме стал меня, перебирая каждый выпуск, вверху сможет слово, но об этом обвинить нельзя. И столько спиздил снов, сколько я на папе задел обезьян. Давай, Я открытие, новая лига, Устрою жесткий замес. Я уже 12 лет живу в деревне, большевик, Без душу, дорогой Никарекс. Уличный мэт, да? Только выполняешь Паляша такого команды Помой, бери, в кровать не сань, портфель собери Но только ты выйдешь на улицу, в остров куда поебало Неужели пару лет назад после пиздолю ты не звал на помощь, маму? Но это финал, я все же жду, что будет пятый сезон. Поэтому я вызываю каждого сюда, жду не за Я тебе там беру рэпер стали, а то никто не звучит. Он должен характеризовать носителя. Просто такая хуйня стоит напротив, вас, это простительно. И тратишь время людей, которые включат видео, пожалеют зрителя. Ты мягнешь, -мя -мя будто считаешь, что почерк. Окей, рада кончится, вот так тебе меня Это был сезон первый раунд фанки продолжает. Привет, Гомель. <плодисменты> Я не буду, как и ты, подсасывать фразы более мощных МС. И я не буду, как и ты, потом читать про Чувак, забей, твой рэп от моего рэпа только в ноги, пищи. Твое дело не панчить, а давить прыщи <связать> Все знают, что у тебя очень жесткий стиль. Он считает, что на него выходить словно поджигать фитиль. Считает, что нашел свою любовь. Ведь другого уже не найти. Но когда ей предъявили список тех, кто был там, она сказала, что не шлюха. А просто готовим трудовые пути. <связать> <связать> у тебя стайл сенс, где мне не тут глушит твой крик у меня в панке стайл построение стране схожий, как и мой ник. Моя подача выработана, я враг на фаст фрик. А ты со своей подачи выглядишь, как обдолбанный Патрик. <связать> <связать> Чувак, рэп это не твое, тебе так, как писать стихи, а в твоем стекте рифмы нет, словно ты пишешь бухим. И ты не в Джонни Бой. И вряд ли будешь на него похож. Единственное, в чем вы схожи, это то, что вас погубит хуйня нож. У меня нет плана, тогда в этот раз я пришел сюда не один, а ты если приведешь сотню сюда, все равно будешь всегда вторым. И ты не пан пойми, ты не титан, не ври. У тебя власти нет, ты, господин, лишь правой руки. Я вышел на тебя с войной, прячься, сучка, а ты ебалом хуй щелкаешь, как щелкучи. Сначала, был... Сначала должен был понять, что нужно было съебаться. Ведь пока я зализывал раны, ты же зализывал яйца. Бери... Убери макияж и смой грим с лица. Ведь под маской титана прячется маленькая сопливая девочка. Ты тот, кто по твоим словам лезать без в любой совместный тот, кто хотел пройти на авиаларин талант, но тебе не хватило мест. Я тот, кто прошел туда вип салон, и сейчас перед тобой выступаю здесь. Видит кто-нибудь в зале Клауда? Я короню оппонента после батла в лесу, даже не поставив крест. Это был первый раунд в фанке, продолжает Титан. Второй раунд, слушаем. Выдержать держать мне почти хватило сил. Я еще слышал патчи пахли с Димоном, но сейчас я явно слил. И я не сокрушим, словно обеселье а веселья, хил. Тебя ждет ад, где детская сказка сравнения является Санет Хилл. Вокруг враги, но я стой копру, куда меня ведет да, дорога? По горам степей мы порогу пройдем преграду, душу из битва. Вижу им Бога, за спину удары, громот канонаты. И я верну свет не миллионами мусор. Ты мне нужен, ты на моей арене, и без оружия. Лишь трупы, и новые рэперы меняются местами. Если я цель не побил, то написаю, как за годом определенные места. А еще ты нищий И походу писал тест на меня. И на сценарий с муви 43 и сердце фильм. Включи все хуйня. Против меня у тебя фактов мало. Если создать забишь раз, браво! Но это батл с одним участником, будто лицо присутствует лицо и баста и нагано. Пусть окружение строит плохое мнение обо мне. Я, если честно, на него Прежде чем судить, задумайтесь. 15 друзей моих наполнили ваш зал. И как многие зрители, я без БЗМ что-то пинал. Залез в этот вот потому что опять мрэкс наебал. Но это был настоящий, все, случилось, финал! Титан тот, кто отправляет на Ты из Ты раненый крича срываешь горло. Стой на раны. Тебе хана там соленовато жизни сладко. Что за пение на фалка заклеит? Тебе еще нужен важный момент. Ты будешь что-то всеми. Ведь как грана, как лад, ты падаешь на канале. А не вы Тебе роломно выеба обезьян и гели. мир Эболой Да-да, это твоя вина. Ты настолько гавнюк, что спиздил тебя мороза. С значит, как объяснить, почему кончена зима? Я как-то слышал, я как-то слышал, что ты мастер пикапа, дарил цветы, катал на катере, поцелуи, свечи, жаркое на кровати. Неплохо ты так припадешь убить на день матери. История жизни в нашей жизни, садится за столик, просит покушать. Мама твоя, твоя пересмотрела фильм «Зеленый слоник». И цитируя из фильма «Дебила», «Братишка, ты бабушка, Принесла на дороге, что из жопы вышла наружу. Фу, блядь! И пока, как спал, она смотрела на сына и верила. Подрасть это будет Грэн, а с папкой. Ебать, как Кристиан Грей, она слышит 50 оттенков серого. Каночник, твой любимый фильм «Девятая рота». И тело не в гордости, в мужестве, в патриотизме. Твой любимый кадр, как рота, рала белоснежку. И дабы будет открываться ориентация ориентацию мамки, ты решил стать рэпером и назвал себя фанки. Мой раунд для тебя холокост. Ты играешь словами, но моя локация кровать. Я ставлю девушек на гадки, мы натягиваем, она считает, что я ей пост, а я ей пошел как ребенок. Ты алкаш, ты когда читаешь, Я от перегара уже беденеет. Бухарик спиртом так воняешь, что он не хлопост. Но ты круто бухаешь, потому что именно на спор с тобой решил продать bmw Килобос. Ты бесполезный, ненужный, как драки тех, кто упрекует БЗМ. И кажется, кто будет пиарить, решает организаторы, проверяя участников таланта в БДСМ. Это за соблизина, ты так на меня накатил бабла. На черте соленкой пентаграмму вызывая темного повелителя. Он пришел с битой, дабы избить себя. И ты упал, не стал, кричал, я обосрался, мам. Но ты упустил одну вещь, это был не дьявол, это был титан. Ты, блядь, спишь гулять вечером, типа за тобой следят тени. с мыслями, Расправляйте это боева, стоит и броди по Станин и Ленин. И свои яйца спаренные нашел у костра, подумал, бля, пойду спать, бог что у костра, не лучше, чем тебя Всем плевать, что девочка или мальчик. После парня ты найдешь, после бата ты найдешь себе парня, значит. Не трогать голову, мне демоны в голове велят. Это как чихуахуа. Бог дал Я духом и телом сильнее, а твоя мышца под микроскопом не видна. Ты решил взять гриф Тебе беразбыщего хуя а получил премию Дахмелина. Тебе на родня дарит резиновый член. Член, блядь! Ты с идиотской улыбкой, спасибо, любимый, у меня еще такого нету. Это ты, криш веришь в легенду, кто подключался в лету. Посмотрите на меня, ну а теперь на него. Ну же очевидно, победу мне. Бля, что там у двери? Вась, мы-то приехали на коне. А это тёлка твоя с коней на ты, блядь, мерещится мне. И что это за текст? Что за хуйня, парень? И что ты там жестко в тексте? Прямо тебя в я обоссали. И я знаю, почему ты любишь ходить в поход твой кореш Димаста. И в вас в лесу вся группа медведь, кабан, пару бомжей и гид ебут в рот. И кожа сблевая, с первого сгрываешь, не подавая обиду. Да бы все твои ранимости не знали. И когда тебя в лоб не зовут, ну и спать, суки. Ты по рефлексу отвечаешь, все, пацаны, сосать не буду, заебали. И сейчас ты печали, заплаканные глаза, И разу девушки не дали. И ты смотришь в окно, плачешь вернуть бы это время назад, нажать бы рестарт, В одна с брекетами, и с бородой, как у Амана, и щетиной, и с прической, как у меня, сидела и срала под кустом, и молвила, подай лопух, а потом я твоя. А Задумайся, невзирая на всю хуйню ранее, тебя -то тоже способен на Ты будешь опущен и утоплен, а все потому, что когда я кончу, ты не сможешь с мою пачку сглотнуть. И, кстати, что за дела, парни? Надеюсь, под на финале вы не забудете текст, не будет как на видео ранее. Всегда так смешно, когда люди как звери бежат. ощущение, что откуда их пальчики, где вы решили резко рожать, а парни с уважением к ним подражать. Успех тебя не ждет такие замерзкие звуки, пополни глоток и фокса. Голос жажды подняться, но даже ангелом хранили был план. Поздно. Хоть я взрослый ненавижу потянуть детей. Лай, ладни, похер, я пару если ты капель. Я контратил, понесу вашей спасти, как дверь. Второй раза так надо. Твой потомник у нас не трау. За умные пальчики писать не надо. Если знания и прочитанные книги — это оружие, мой арсенал как холодной воде в СССР и НАТО. Но... <реклама> <реклама> Какая баталия, это вам не война на побережек, я не из тех районов родом. Я не бомжал на Камазкой, чтобы читать про накуренный двор. Ты фотограф покидали здесь табличку, это и есть ваш хардкор. Это его бэд, юмор за почты, за которого я брошу, плюнул в культуру. И да, бля, если бы я бы еще подражать. Не хватит динамик, маразма, что это хочет и будет доброе слово, куда оппоненту. Нет, в смысле динамика, камеру, ты знаешь, эксум какой-то. второй раунд. Ты говорил, что я задолбан на алкаш, и что ты брат ты папка, да? Но когда мы с тобой пукали в субботу, ты меня обнял, а ты неси меня до дома, брат. Второе. Ты говорил про муви 43 и с моими панчами, но говорить на этот фильм для тебя это где? Хотя, как и в этом фильме, и в моих панчах, за кадром есть мед. Все знают, у Титана большой респект среди людей. Ведь он своим скрипучим голосом поднимает настрой толпе всей. И на каждый БЗМ он проскрипит два раунда без рифмы. Главное, чтобы все быстрее, кто пришел болеть за него. Мне бы приятнее было бы на вашем, дом, на вашем месте посидеть дома и послушать, как у меня скрипит дверь. Я не знаю, с кем ты пишешься, с бабушкой или мамой, но твоя фраза Дима школа ло, если ты так хотел застрать вот этими место здесь, пока бывало, я здесь у тебя, как в 42-м нашей громе, два кости руками гребят. Ведь твоя самая лучшая рифма это нахуя, ну нахуя, нахуя? Ты в своих треках пишешь про любовь. Ответь, не сочкуй. Ну, хорошо, тогда вопрос второй к руке или очку. Yeah. Нет, ты не Нига, Саша. Ты не опасный канцлер, ты лишь сопливый лири, которому уже пора сгибаться. Твой ник титан, но по телосложению ты не пойдешь никак. Разве это не будет, поверь, тебя ждет закат. Тебе не вылезти на вершину этого рай вереста и после батла ты будешь плакать в подушку под свои сопливые тексты. Беги в лес, ты там никому не надоешься. Давайте проводим человека в джунгли. Все вместе. Запомни, в тихом омуте нет чертей, там жарко и мокро. А твоя телка настолько шлюха, что сдает клитер в аренду, как эконом парковка. Меня бесит была болота как ты. От них у меня начинается нервный тик. От них у меня начинается нервный тик. Но я выебал всех твоих бывших. Это Белла Рашен Пакин Дрип! Хватит! Это был батл Фанки и Титана. Итак, теперь ваша очередь проголосовать, кто из них сильнее. Первый батл Титан. После был Фанки. Титан. Фанки. По зрительскому голосу побеждает Фанкин.